на стол, вот если вдоль этого идти, там дырку побелили, а так они все завалили, сволочи. Кто бы мог подумать, что вон там плывет речной трамвайчик, а вот здесь плыву я. Главное, давай приезжай давай, У нас тут свое море. Чем не море в центре Москвы? Безобразие. Люди должны добираться до лестницы босиком или вплавь. Можно доставать лодку. Там далеко. Можете вон туда пойти. Я никогда в жизни этого не видела. Это кошмар. И он не прекращается. Посмотрите.
как всегда. Галутлин затопило, ничего не сделано.